Марина Трофимова. Старая фотография. Смотрят на нас наши бабушки с фото. В строгих и скромных платьях до пят. А рядом всегда подтянутый кто-то. Любящий муж, жених или брат. Лежат на коленях их руки, как птицы. Сжаты ладошки, платки на плечах. Милые, добрые, светлые лица еще не коснулись их горе и страх. Вдовий наряд их еще не примерил. Бусы по платью стеклянным дождем, ямочки, щечки. И трудно поверить, сколько им вынести нужно потом. Нет, ничего им еще не известно. Знаю лишь я всех их жизни расклад. Это останется вечной невестой. Этой сынов не вернет Сталинград. Девочка с косами так и не выросла, сердце солдата от пули спасла. Чьей-нибудь бабушкой стать не случилось ей. Мне это счастье она отдала. Смотрят красавицы с глянца поблекшего, что-то пытаясь сквозь век разглядеть. Самые-самые лучшие женщины. Им никогда не дано постареть.